Все, приехали. Гладкоствольный заряжаю пулю, потому что с медведями я не дружу. Лучше пуля пусть в стволе будет. Вон там, на середине дороги. Глухарь. Это глухарь, ребят. Далеко. В таких ситуациях, как вот сейчас я подходил к глухарю, многие охотники потом винят себя. Ну и Молоко жди. Ну, давай, Степа. Все, приехали. Ай, блин. Колея в траве. Непонятно, куда едешь, блин. Ну вот. Перекур, фиг с ним. Всем привет, ребят. Вот такая остановка. Но я уже хотел где-то чуть подальше отъехать. Там будет ручей, спуск. На этой горке как бы передохнуть. Потому что мотор нагревается, восход. Он скоростной мотоцикл. А тут ехать надо на первый, второй, максимум вторая скорость. И это, ребят, в этом году еду как по асфальту. Эта дорога, считай, как асфальт. Прошлый поход, который был здесь у меня на восходе, я вам показывал. Это было позапрошлом году, наверное, когда была очень тяжелая дорога у меня. До сюда я даже не доехал, где-то вот на половину пути, наверное, не знаю от села сколько километров отъехал. У меня мотоцикл вообще встал. Ну, невозможно было ехать, потому что после дождей дорога была убитая, весь в воде, не знаешь, где проехать. А в этом году, ну, асфальт. Сейчас я минут 10 здесь посижу, сам подостыну и мотор пусть остывает. Дальше будет ручей, первый ручей проеду. Дальше еще несколько километров и, ну, километра, не знаю, может 3 будет. И примерно там где-то уже буду думать, где оставлять мотоцикл. Там, потому что еще второй ручей будет, где невозможно проехать. И смысла я не вижу, чтобы туда ехать. А дальше уже пойдем пешком. Взял с собой ружье, большой рюкзак, тяжеленький такой.
И будем пешком идти до Таежной речки, где я буду пробовать рыбачить. Каждый год, раз в год я сюда приезжаю. В прошлом году, наверное, не получилось у меня приехать, а позапрошлым, ну, раз в год. Единственный раз в год я сюда приезжаю рыбачить. Как повезет в этом году, все буду снимать, вам показывать. Так что приятного просмотра вам, ребят. Погода так себе. Но дожди не обещают. Будем надеяться, что будет. Выглянет солнце и будет весело. И смотрите, как уже меняется природа. Желто становится. Сейчас 5 часов утра. И число, если не ошибаюсь, 11. Могу ошибаться. Или 11, или 12. Лучше я в роликах где-нибудь напишу или еще. Обычно я ошибаюсь числами всегда. Это да. Нырнул так нырнул. Ик. Откуда такая яма, блядь? Обратно где ехать? Так. Грибов сколько. Обычно все тут залито водой. Каждый год. В этом году сухо.
Здесь я мотоцикл оставлю. И где-то еще у меня будет час ходьбы. Вот. Здесь расчехлю уже ружье. Буду манить рябчиков. Может, кого и увидим. Ружье Север. Многие уже видели на моих охотах. Оптический прицел Пилад 4.32. Вот так. Все это тоже оставлю. Лишний груз. Каждый грамм в ходовой охоте это большую роль играет. Так, чай попить. Гладкоствольный заряжаю пулю, потому что с медведями я не дружу. Лучше пуля пусть в стволе будет. Часы хотел взять, забыл. Все время что-то да забываю. Ну и мелкашка тут еще. Так, все, к бою готово. Попью кофе и газку. Пойдем. Путь далекий. Можно еще где-то с полкилометра ехать. Там уже ручей начнется, но я здесь оставлю. Может быть, где-то здесь я буду выходить. Смотря какая рыбалка будет. Если рыбалка, если рыба клюет, так скажем, то много не пройдешь. Все время ты рыбачишь. А если рыбалки поклевок нету, я уже просто буду свистеть, идти, рябчиков гонять. Я и забыл про это сырое место. До следующего ручья, оказывается, вот эту яму я и забыл. Тут спуск, здесь сырое место, где-то
Метров 200, не меньше. И очень много вон видно, как ездили каракаты, вездеходы. Потому что предприниматели, видать, здесь, да, здесь ручей. Про этот ручей я вообще забыл. Бывает, он белого цвета становится, я не знаю почему. Он молочного цвета становится. Вот. И в эту зиму по этой дороге, наверное, будут лес вырубать. Под ним будут ездить лесовозы, машины. Короче, обложили нас со всех сторон. Что заречье кругом вырубают, что здесь уже тоже. Вот. Ну, немножко посвистел там. Пока тишина. Взлетов ничего нету. Может, люди ходят тоже, охотятся. Распугали уже всех. Не знаю, что и думать. Пока пустой иду. Без выстрела, без ничего. А так приятно, погода прохладная. Не жарко. Оделся у меня водолазка. Это футболка, водолазка. Потом пиджак. И демисезонная куртка. Ну это так. Он не теплый. Вот там уже подъем будет потом. Ну, как говорил, 200 метров. Хорошо. Главное, чтобы дождя нету. Я заметил, вот рябины стоят возле основной реки нашей. Река Нившера, которая возле нашего села протекает. По всей реке, там на берегу очень много рябины. Плодов, ягоды очень много. А здесь деревья пустые. Вообще голые, ни одной рябины нету. Так что местами где-то, значит, есть. Местами вообще нету. Пустые. Вон, какие шикарные рябины тут. Понятно, если птицы сейчас склевали там, съели, а даже и вообще не было тут их. Я думал, везде одинаково. Может, поэтому и рябчиков тоже тут пока не встречали. Из-за того, что нету рябины, корма для них. Сколько вон, смотри, деревьев. Ни одной ягодки нет. Смотрите, ребят, на небо. Солнце выглянуло. Перешел в последнее такое сырое плохое место. Но сырости достаточно еще сегодня будет на этой дороге. В принципе, там терпимо дальше идти. Хорошо. Да и погода, смотрите. Солнце выглянуло. Красиво сейчас становится. Там вдали увидел что-то интересное. Какая-то барая птица, наверное, примерно. Или косач, или же кополуха. А здесь вроде рябчик вылетел тоже. Далековато еще, конечно, до туда, но я отчетливо видел, как на дорогу кто-то сел. Будем подходить потихоньку. Где-то метров 250 минимум, да, их. Вон там, на середине дороги. Глухарь. Это глухарь, ребят. Далеко. Ну да. Потихоньку так буду подбираться. От меня идет в ту сторону. Вон он сидит. Уже меня заметил, наверное. Шея торчит там.
где-то он тут был. Вот тут. Не знаю, где он. Взлета я не услышал. Значит, он побежал в какую-то сторону. По земле пошел. Пока в лес туда я обходил, заходил. Перехитрил он меня. Да. Все. Ушел. Тут сосны будут, деревья. Не знаю, куда-то он сел или нет. Но самое главное, не услышал, как он взлетел. Ладно, идем дальше. В таких ситуациях, как вот сейчас я подходил к глухарю, многие охотники потом винят себя. Ну и тоже я в голове все время размышляю. Вот сейчас я иду. У меня два варианта подхода было. Как бы я мог в лоб подойти. Взлетит, не взлетит. Бывает, там подпускают птица в упор. И обходить лесом и уже подойти поближе. Вот что я сделал. Второй вариант. Это зашел в лес. Пока шел я по лесу, глухарь куда-то исчез. Он не взлетел. Он просто в лес зашел и побежал по лесу. В какую сторону, не знаю, от дороги. Я не видел. Вот. Ну, он живой остался. Я, конечно, без добычи, но, как сказать, расстраиваться не станем. Идем дальше. Вот такие сырые места, участки. Здесь старая вырубка. Была делянка, тут тоже вырубали несколько лет назад. Вот. Позапрошлом году на этом же месте, чуть дальше только, я тоже глухаря видел. Старый глухарь. На обратном пути с рыбалкой уже возвращался. Тоже добыть не удалось. Но я с гладкоствольным был. С двухстволкой тогда. Сегодня, конечно, с мелкашкой можно до 100 метров-то смело стрелять. Вот. Ну тут сосны были. И эти сосны уже семенники. Как бы вот этот подсад, который такая вот роща такая выходит, уже такие высокие, что уже ничего не увидишь тут. Раньше как 2, 3, 4 дерева там семенники стоят, и если глухарь сядет, ты можешь увидеть его. Вот. Ладно, там туча нехорошая. Что-то непонятная погода. Может, дожди еще начнутся. А рябчика вообще нету. Тишина.